Привет, дорогие друзья, с вами я, Волчонок Банка, и сегодня мы подкармливаем бездомную кошечку. Сейчас я вернусь. Так, мы выходим и видим, что уже кисонька пьет мое молочко, которое я дала ей. Мне же ей очень нравится. Она так чавкает, ей очень понравилось молочко. Давайте возьмем. Переставим его, чтобы она нормально могла попить. Видите, ей как очень нравится. Она так хочет пить. У нас. Погладим. Это очень приятно на ощупь. Я ее подобрала на улице, она очень была истощенная, очень голодная. Я дала ей колбасочку. В этот момент мы ее приютили. Не к себе, а в подъезде, чтобы она пожила немножко. Вот. Она допивает все. Скоро я пойду за новой порцией молочка. Все, она уже все допила. Сейчас мы заберем у нее миску и пойдем за новой порцией кис. Мы налили опять. Идем кормить, идем поить котеночку. Вот так. Сейчас я все вынесу, а потом вернусь к вам. Ну, я рад за тебя. Вот. Что тебе надо? Мне нужно вынести эту миску к лифту. Бери, неси. Ну, мне нужно заснять. Бери, неси. Ей заснять надо, елки Ну, я хочу заснять, как я помогаю котикам. Это... Вот мы вот так вот опять пьет молочко. Но чтобы ему было уютно, мы несем молочко ко мне в коридор. Кс-кс-кс-кс-кс. Иди сюда. Кс-кс-кс-кс-кс. Он здесь не нужен. Он здесь не нужен. Это вот мой дед орет такой. Если хочешь еще, приходи к нам. Мы всегда будем тебя рады. Я даже специально одела курточку, чтобы мне не было не холодно. Ждем, когда он допьет. Он пойдет скоро. Такой вот у меня утек. Обоссыться, бля, как лошадь. Стой, куда ты? Нет, подожди, котикам тоже холодно. А мы с тобой живем в таком теплом квартире. Вышли только, мы вышли только. Нет, мы вышли только на 5 минут. А эта кошечка проводит время все время в подвале. Кис-кис-кис. Пей. Живет больше, чем ты. Ждем, когда он допьет. И будем. Эта кошечка, она лежала на улице. Вот там положи все эти хрень. Я ее подобрала. Пускай он живет и пошли. И бросил тарелку здесь. Я ее подобрала. И вот он должен, кушает, пьет. Все, как сказать, облизывается уже весь. Потому что ему очень нравится это молоко. Оно очень качественное. Потому что моя бабушка работает на этой фирме. Она все знает, что это котам. И взрослым подходит, и детям. Очень вкусное молочко, поэтому я дала ему. Он заслуживает больше. У него такие красивые глаза. Это девочка, у нее зелененькие глазки. После просто смерти моего кота мне очень стало не хватать котиков. И я решила помогать бездомным. Ребята, если у вас есть капелька доброты, то, пожалуйста, не проходите мимо этих животных. Они вам тоже плохого ничего не сделали, и поэтому надо сделать первое добро, чтобы прибавилось еще шанса попасть в рай. А тех, кто матерится, отправляют в ад. Он же не лезет уже. Он допивает молочко свое. Мы уже скоро пойдем домой. А этот котик пойдет к себе.
хотя у него нету дома. Поэтому скоро выйдет новое видео, как я делаю котику коробочку для проживания на 6-м этаже. Все, выключай. Улица Дьяконова. Сейчас. Ну подожди. Ты языком своим не мелите, уже сколько раз говорил. Вот. Так вот у нас добивает котику. Бестолковый. Нет, ты называй лучше Мещерский адрес. Так, поставь его туда его. Это молоко. Я очень добрый человек. Сейчас мы берем эту мисочку с молочком, поздоровайся. Да, он очень полюбил камеру. Кс-кс-кс. Пойдем. Иди сюда. Кс-кс-кс. Поставь, он пускай пьет. Кс-кс-кс. Иди сюда. Он Иди сам сюда. пойдет. Пошли. Иди сюда. Сейчас я подкормлю. Ну, уже нажрался. Иди туда. Иди. Вон там молочко. Все, я его подогнала. Видишь, он уже как спесен. Не хочет питься. Надеюсь, что вернется и попьет. Пока, кисочка. Он тут не нужен мне. Закрывай дверь, я сказал. Всем пока, народ.